разные причины были, я могу в них как бы... Но то, что Сбербанк, по крайней мере, заявил о том, что он начинает там работать, и что там откроются в первом полугодии, оно, правда, закончится в июле. И вот я как бы в июле смогу радостно фиксировать, что вот это случилось. Это один из множества признаков того, что, судя по всему, неотвратимо. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Нужно выбираться отсюда. Она утеряна за всеми теми событиями, которые происходили в последние годы.